Сегодня мы говорим про профилактику аллергичных заболеваний. И до студии мы запросили Викторию Яцишину, местного детского аллерголога. Виктория Анатольевна, доброго ранку. И спасибо, да, что вы сегодня с нами. Виктория Анатольевна, так конец зимы, начало весны. И в принципе, это период обострения всяческих заболеваний и аллергии в том числе. Потому что у нас юг, у нас цветение, у нас все красиво, ярко. Однако, если мы говорим о детях-аллергиках, это серьезно. Итак, сезонные такие вот проявления. Я с вами согласна. Весна и осень для нас являются достаточно критическими периодами для большого количества детей, страдающих аллергическими заболеваниями, потому что это изменение атмосферного влияние, Это контакт с аллергенами, это э, изменение пищевого рациона детей и, конечно, эти э, обострения наблюдаются. Но, тем не менее, аллергические заболевания могут проявляться, симптомы этих заболеваний в любой период года. Это и весна, и осень, и лето, и зима. Э, достаточно часто э, обострение аллергических заболеваний связано с сезоном вирусных инфекций. Э, не всеми Известно, что вирусные и бактериальные инфекции, которыми болеют в основном дети младшего возраста, они являются провоцирующим фактором. И если вначале это были признаки ОРВИ, то в дальнейшем это уже происходит, развивается обострение аллергического Скажите? заболевания, и оно может усугубляться. У нас даже есть так называемые... Вирус ассоциированные обострение бронхиальной астмы. Поэтому мы стараемся, конечно, профилактировать эти состояния для детей, которые страдают аллергическими заболеваниями, для того чтобы эти обострения не усугублялись и не приводили к инвалидизации и госпитализации в стационар. Итак, мы видите, дорогие друзья, вы видите, что происходит наслоение заболеваний. И если мы думаем, что мы лечим у ребенка, например, вирусную инфекцию, а она не излечивается, и мы продолжаем ее лечить, то стоит все-таки задуматься и услышать советы специалистов, потому что вы видите, что происходит даже вот ну, так называемое наслоение заболеваний. Виктория Анатольевна, на что мы обращаем внимание? Итак, как проявляет себя аллергия? В первую очередь хочу сказать о детях, которые уже знают, их родители знают об их состоянии, о том, что аллергическое заболевание – это хроническое состояние, оно может в разные периоды проявляться по-разному. Допустим, первые годы жизни или первые месяцы жизни – это в основном атопический дерматит, потом может развиваться аллергический ринит или бронхиальная астма, хотя симптомы бронхиальной астмы могут формироваться еще до года. В более старшем возрасте, в основном это. А уже симптомы тех заболеваний, которые были в детстве, это и тяжелое состояние атопического дерматита, полинозы, аллергический ренит, бронхиальная астма, рецидирующая крапивница. Если это дерматит или крапивница, естественно, они проявляются высыпаниями, зудом, они не проходят просто так. и Обязательно надо обратиться к врачу для того, чтобы установить диагноз, причину, устранить эту причину. Но бронхиальная астма это более тяжелое состояние, поэтому родители в первую очередь на него обращают внимание. Когда ребенок задыхается, когда он кашляет, приступы кашля наблюдаются больше в утренние часы или в ночные, или, или проявляется в виде тяжелые дышки, посинение кожных покровов, тогда, конечно, они обращаются в стационар или в скорую помощь, или на прием к врачу, и мы можем достаточно рано оказать помощь. Но в то же время для своих детей, которые имеют уже установленный диагноз, я рекомендую обязательно обращаться профилактически до начала обострения. То есть если мы установили причину возникновения или аллергические аллергены бытовые или сезонные, то мы назначаем терапию до начала этого обострения. И получается, ребенок во время этого обострения проходит его гладко, даже если он забирает, заболевает инфекцией. Он уже подготовлен к этому. Да. Виктория Анатольевна, как правило, родители считают, что аллергия – это пустяк. Это то, что само по себе пройдет, это бытует, это мнение, и в социальных сетях это представлено, что не надо обращать, так сказать, есть более важные вещи. Можно ли считать, что если у ребенка впервые проявилась аллергия, то впоследствии это опять будет иметь место? Ну, это неправильное осуждение, то, что обсуждают родители, потому что э, у нас есть два вида проявления аллергических реакций. Это истинно аллергическая реакция, которая связана с иммунитетом и это на всю жизнь. Uh -huh. В основном она передается генетически. И псевдоаллергическая реакция – это когда иммунная система не участвует, она связана с возрастными особенностями пищеварительной системы и возрастными особенностями самого ребенка. Развороты такие, да. да mm -hmm. То есть они могут появляться, проходить. Но есть такое состояние: если это повторяется несколько раз на протяжении короткого периода времени, то может сформироваться иммунологический ответ. Критическим возрастом является первый год жизни ребенка, потому что ранее искусственное скармливание, неправильное питание матери, очень чистый дом, так называемый, стерильный с, с, бытовыми реагентами, которые используют для уборки, контакт с аллергенами. Это все, конечно, приводит к тому, что ребенок начинает сенсибилизироваться, и уже год, в году, в двум годам мы имеем классические проявления или бронхиальной астмы, или атопического дерматита. К тому же первый год жизни является критическим по иммунитету, потому что Иммунная система у нас с, инфек... с аллергического внутриутробного, то есть для того, чтобы мама выносила иммунитет ребенка аллергические, перестраиваться на инфекционный. И э, в результате этого, э, если мы не профилактируем первый год жизни ребенка, мы получаем детей, которые без генетически обусловленных симптомов, то есть ни родители, ни родственники не страдают аллергическими заболеваниями, становятся аллергиками. Угу. Этот период является критическим для ребенка. А можно ли считать, или, вернее, как правильно сказать, что вот, например, в семье есть аллергики, да, то есть генетически есть уже предпосылки. Можно ли как-то предупредить и помочь вот этому ребенку в малом возрасте, вы говорите, первый год самый критический, для того, чтобы предупредить проявление болезни? Ну, это называется третичная профилактика, которая должна проводиться в семьях, у которых есть дети, страдающие аллергическими заболеваниями, или сами родители страдают. Но у нас никто этим не занимается. За всю мою практику ко мне обратилась только одна единственная семья со здоровым ребенком, но папа и мама страдали аллергическим ренитом, и они обратились для того, чтобы получить советы по жизни ребенку, воспитанию, его питанию и так далее. Конечно же, это для меня был нонсенс, но, никто, но это, было. это было, да. Это было много лет назад, последние годы никто не обращается по этому поводу. Конечно, не ведется. Профилактическая работа среди беременных женщин, для того, чтобы они знали, что им можно кушать, что нельзя, как и себя вести. Не ведется работа среди мамочек, которые уже родили. Профилактика грудного вскармливания, потому что это естественное вскармливание, введение смеси не очень благоприятно влияет на проявление аллергических заболеваний. Введение прикормов. Очень часто неправильно родители вводят прикормы. Вводятся продукты, которые не должны вводиться на первом году жизни. И, конечно же, профилактика различных инфекций у самих родителей, потому что хронические инфекции, которыми являются они носителями, в дальнейшем могут приводить к снижению иммунитета и развитию вот этих аллергических заболеваний. Ой, как много ошибок допускается нами, родителями, и впоследствии мы приходим к каким-то плачевным результатам по своей собственной вине, а может быть по своему попустительству, кто знает. Но сегодня очень много важной информации прозвучит. Дорогие родители, и я думаю, что вот на пороге весны мы уже вооружены знаниями. И тем не менее, Виктория Анатольевна, как итог нашей сегодняшней встречи, как предупредить болезнь или проявление аллергии вот именно сегодня? Что надо сделать каждому родителю, если, например, есть в семье аллергик? Обязательно обратиться к врачу то есть на прийти на прием, потому что многие родители, получив курс лечения, единожды решают, что ребенок избавился от этого навсегда и больше не приходят. Приходят, когда уже идет обострение, значит, потому что обострение лечить намного дороже и намного тяжелее по сравнению, чем профилактировать. Конечно, сейчас медикаменты стоят достаточно дорого, но базисная терапия ребенку нужна. Базисная терапия это лекарства, которые предупреждают возникновения и обострений их нужно принимать не месяц не два иногда три шесть месяцев иногда круглогодично не прерывать самостоятельно прием этих препаратов без пересмотра терапии и без рекомендации врача обязательно обратить внимание на питание ребенка сейчас у нас не такой большой выбор продуктов которые мы можем давать ребенку также обратить внимание что медикаменты, которые вам рекомендует участковый доктор для профилактики РВИ или других инфекций, не должны содержать красителей, сладости, ограничить у ребенка сладкое, потому что, конечно, дети любят сладкое, но иногда очень часто они являются первыми аллергенами. Гулять с ребенком обязательно достаточно долгое время. Даже если ребенок заболел, и ребенок не температурит, его надо Выгуливать выводить на, выводить на улицу для того, чтобы он дышал, для того, чтобы он ну не контактировать с аллергеном, потому что в домашних условиях контакт с аллергеном очень большой. И, и в дальнейшем, конечно же, если вы заметили, что у ребенка появились какие-то высыпания, что ребенок кашляет, и это не проходит просто так, обратитесь сначала к участковому врачу. Если он не исключит причину вирусного или бактериального характера, возможно, это аллергический процесс, тогда нужна консультация аллерголога. Спасибо вам большое за массу полезной информации, полезных советов. Мы желаем вам удачного дня и здоровых пациентов.